Священный месяц Рамадан для мусульман всего мира наполнен приятными традициями, которые, быть может, не всем известны. За свое многовековое существование религиозные обычаи смешались с региональными тех или иных народов, что делает празднование этого месяца по-своему особенным и ярким в каждой стране. Одним из прекраснейших моментов, пленяющих взор в Рамадан, являются горящие светильники, которые можно видеть повсюду в Египте. Согласно преданию, такая традиция связана с освящением пути фатимидского халифа Аль-Муиза. В 969 году народ освещал его путь, пока он шел по Каиру к горе Макатам для наблюдения за луной. В Ираке популярна народная забава ас-синия, что в переводе с арабского означает «лоток». В эту игру играют мужчины на протяжении всего Рамадана, как только завершается ифтар. По своей сути игра многим знакома. Нужно угадать, в какой из перевернутых медных чашек, расположенных на подносе, находятся игральные кости. В Объединенных Арабских Эмиратах есть своеобразная традиция, оповещающая население о наступлении месяца Рамадан. Дети вечером гуляют по улицам своих районов, стучат в двери соседних домов и говорят «Атуна хак ал-ляйла», что переводится как «дайте нам сладости на ночь». Это интересная традиция поощрения детей-мусульман, которые постятся во время Рамадана. В Судане принято устраивать массовые ифтары на больших площадях, в которых могут поучаствовать все прохожие, кого заход солнца по какой-то причине застал на улице. За легкой трапезой обязательно следует чашечка крепкого кофе и беседы обо всем. В Сирии тоже любят украшать дома и улицы. В дни Рамадана на домах появляются приветственные надписи «Добро пожаловать в Рамадан». А вечерами после ифтара дети любят запускать в небо самые красивые салюты, какие удается найти в магазине. Нельзя не упомянуть и про знаменитые сирийские сладости, продажа которых в дни поста возрастает многократно, а кондитерские и пекарни переходят на круглосуточный режим работы. Несмотря на всю радость священного месяца, есть места, скованные грустью. Махмуд, учительница Корана, живущая в Иерусалиме, заявила, что дух Рамадана очень сильно ощущается в священных городах. В Иерусалиме палестинцы каждый год встречают Рамадан, зажигая фонари в старом городе. Но для в этом году печальный Рамадан, так как она при всем желании не может войти в мечеть Аль-Акса из-за запрета израильских властей. Что касается Саудовской Аравии, то эта страна начинает готовиться к Рамадану одной из первых, и уже задолго до начала поста ощущается его приближение. Накануне благословенного месяца моет Каабу водой из колодца Замзам с добавлением масла розы Таифа. Таким образом, мусульманская святыня готовится к приему паломников. Жители королевства запасаются продуктами на месяц вперед, а власти задумываются о душевном очищении граждан. За некоторое время до поста в стране прекращается телевещание, о чем сообщается в специальном телеобращении. В Тунисе Рамадан встречают традиции под названием «Ночь объединений». Днем в каждом доме женщины пекут хлеб и сладости, чтобы весь вечер накануне Рамадана лакомиться ими. Стоит отметить, что обычно соседи обмениваются своей выпечкой и, соответственно, поздравлениями перед тем, как накрыть стол. Тунисский писатель Мохаммед Эзейдин Джемаэль объяснил, что месяц Рамадан в его стране воспринимается как месяц священного писания. Во всех мечетях проводятся международные соревнования по запоминанию Корана. Мохаммед также рассказал о традиции, которая отличается от других в его стране. В первой половине Рамадана проводятся помолвки для молодых людей, которые хотят пожениться. В 27-ю ночь Рамадана сторона жениха отдает девушке специальную подарочную корзину под названием «Эль-Мавсим». В Алжире за несколько дней до наступления Рамадана принято ходить в традиционные хамамы, чтобы встретить и провести священный месяц в чистоте. Кроме того, в домах делают генеральную уборку и наводят чистоту. Часто жилища перекрашивают в новый цвет и обновляют кухонную посуду. Со времен Османской империи постящиеся в Рамадан просыпались рано утром под звуки барабана, который возвещал о сухуре. С тех пор прошло много времени, появились будильники, однако больше 2000 барабанщиков до сих пор выходят на улицы городов и деревень Турции. Они одеваются в традиционные османские костюмы, включая феску и жилет, украшенные национальными узорами. За их труд местные жители платят им пожертвования или приглашают разделить с ними трапезу. Пожертвования обычно собирают дважды в течение Рамадана. Многие жертвователи верят, что это принесет им удачу. Для многих мусульман Рамадан проходит в радости общения с единоверцами, когда по вечерам после захода солнца они собираются за одним большим столом, чтобы совершить разговение, ифтар, вкусить из даров Всевышнего и возблагодарить его за дарованные блага. Это не просто пост, а светлый праздник длиною в месяц, когда верующие стремятся благочестиво прожить каждый день, выполняя предписанные религией и совершая больше добрых дел ради Аллаха. Пророк Мухаммад, мир ему и благословение Всевышнего, сказал: «Тому, чье поклонение в месяц Рамадан было преисполнено верой и надеждой на Аллаха, простятся прежние грехи». Мы, как родители, несем ответственность за детей, вверенных нам Всевышним. Давайте же сделаем религию ислам доступной, понятной и интересной для юных мусульман. Детское исламское издательство «Умма-Ленд» представляет вашему вниманию книги и развивающие пособия без изображения лиц, а также все для исламского праздника. Украшения, подарочные коробки, посуду, открытки, упаковочную бумагу и пособия к Рамадану. Издательство, основанное мамами-мусульманками, поддерживает и продвигает здоровое,
осознанное родительство, а книги и пособия создаются профессиональными педагогами, иллюстраторами и проходят шариатскую проверку. Умма Ленд – это гораздо больше, чем просто книги и пазлы. Это пространство для взращивания исламского иммунитета. Подробная информация по ссылке в описании под этим видео.